Почему в учреждениях культуры курить нельзя, а в мастерской 12 Никиты Михалкова можно? Иронично. Организация приобрела автономную курительную кабину за 856 тысяч рублей. В ней предусмотрены пятиступенчатая фильтрация, датчик движения и 2 накопителя в общей сложности на 24 тысячи окурков. На двери разместят табличку «Курение здесь», а внутри плакат о вреде курения. Вот только закон запрещает устраивать курительные комнаты и похожие сооружения на объектах культуры. Поэтому пока непонятно, где установят кабину и почему для мастерской 12 запрет, судя по всему, не стал препятствием.